given, the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. We do welcome you as a family and thank you for participating in this special day with us. We want to thank the Russian-Ukrainian Evangelical Baptist Union for the generous hospitality that they have offered to us. I want to thank George Boltniev and Vasily Shapoval for their assistance in organizing this event. I want to thank Svetlana, Platon's niece, who has cared for him and taken a great burden off of the family for the past 17 years. And we want to thank you for being here today. And your ways beyond figuring out. Which of us can know your mind in all matters? Who among us could possibly serve as a counselor to you? You are good and sovereign and all-wise, and our times are in your hands. All the days that you've ordained for us were written in your plans before one of them came to be. You have given, and we are grateful. We are grateful for the love and direction that Platon gave to his children, and for the love and the direction he has given to your children throughout the Russian-speaking world and beyond. We thank you that you blessed him with a long life, with a sound mind to the very end, with bodily strength to the very end, with a short period of time that he was lying on his deathbed, for a peaceful death, for the fact that it is well with his soul, and that he now resides in a dwelling place that you have prepared for him. You have given, and now you have taken away. Enable us to praise you no less. But no, Heavenly Father, we are grieving. We are not grieving for Platon. We are grieving for ourselves and our loss of a father, an author, a teacher, a preacher, and a Christian statesman. And we thank you that we do not have to grieve as those who have no hope. Nevertheless, we ask you to comfort us in the next hour or two, and we pray this in Jesus' name. Amen. Amen. You may be seated. Сядем, пожалуйста. On behalf of the Russian-Ukrainian Evangelical Baptist Union and our church family, we want to express our condolences to the Hachla family. От имени нашего русско-украинского союза и от нашей большой семьи мы выражаем соболезнования всей большой семье Платона Харчла. I mentioned to the family before the funeral. Я обратил внимание для семьи перед похоронами. That Platon Semyonovich not only belonged to the family. Что он не только принадлежит вам как семье. His physical family. Своей физической земной семье. He belonged to the worldwide Christian family. Но он принадлежит всемирной семье христиан. And so we're going to use two languages today. Сегодня мы будем говорить на двух языках. Because there are many, many people who want to participate or wanted to participate. Потому что есть много людей, которые хотели бы присутствовать сегодня but здесь. But they cannot. Но они не смогли. So we're going to record this for them. Поэтому у нас будет записано and наше so служение. And many also will participate in this way. И многие смогут посмотреть это and служение. As Brother George mentioned that although we rejoice but we grieve. И брат Георгий вспомнил, что мы радуемся, но и в то же время печалимся. Yet I do want to emphasize the fact that this is a more joyous occasion than an occasion to grieve. Но я хочу действительно обратить внимание, что сегодня более радостное время для нас, чем время печали. And the reason is found in 1 Corinthians chapter 2 and verse 9. А причина этого мы находим во второй главе, второе послание Коринфянам, 9 главе. Where the apostle Paul writes these words. Когда апостол Павел пишет следующее. He says, "No eye has seen."
Он пишет: не видел того глаз. No ear has heard. Не слышало ухо. No mind has conceived. И не приходило то на сердце человеку. What God has prepared for those who love Him. Что Бог приготовил любящим Его. But God has revealed it to us by His Spirit. Но нам Бог открыл это Духом Своим. And so it's an amazing thing that we have not seen. Удивительно, мы не видим. We have not heard. Мы не слышали. We can't conceive. Мы не можем понять всего. And yet we rejoice. Но в то же самое время мы радуемся. And the Holy Spirit makes this possible. И именно Дух Святой делает это возможным. So we're going to miss our dear brother. Мы будем очень, нам будет не хватать брата нашего дорогого. But we want to think of him as he is now. Но мы благодарим Бога за то, что где брат наш сейчас, в присутствии нашего Господа. And before we sing a hymn, и прежде чем мы будем вместе петь гимн, how can you summarize such a life? Как можно суммировать такую удивительную, богатую жизнь? There are many, many phrases in the scriptures. Много стихов в Писании об этом. For me to live is Christ. Для меня Господь, жизнь Господь – это приобретение. I think it's a good text. Это прекрасный текст. I quite often remember Vince Lombardi. Я часто вспоминаю Винсента Ломбарди. And he was a famous football coach. Он был известным тренером футбольной команды. Probably the best known. Один из самых известных. They even established a trophy in his name. Они даже установили трофей в его имени. During one of the interviews, they asked him. И в одном интервью его спросили. He says, "Is football everything to you?" Его спросили: "Футбол для вас это все?" He says, "No." Он говорит: "Нет." It's the only thing. Это единственное, что для меня важно в жизни. It's not everything. Не все. It's the only Это thing. Единственное. And I think it would be fair to characterize your dad and grandfather. Этим можно было охарактеризовать отца вашего. For him, что для него, Christ was not everything. Христос не был всем. He was the only thing. Но он был единственным в его жизни. What a memory. Это великая память о нем. We're going to sing a hymn, мы будем петь гимн вместе. And brother Harlow is going to lead us. И брат будет вести. I'll ask you to stand, и мы все вместе встанем. And you can dim the light maybe so that we can see the words. Remain standing, будем стоять, стоя, и попросим теперь брата Николая Георгиевича Горбинского from Springfield, и также who is reading the scripture? All right, would you join us? All right, can we have the lights? Please have the lights for the pulpit.
Brother Garbinski is a pastor of Springfield Church, a very active, very sizable congregation. We're happy to greet him. And this is a family, right? And you can introduce yourself. So they'll read for us Psalm 23, and then they'll pray. Так что будет чтение и также молитва. Я с удовольствием прочитаю 22-й псалом Давида. Я люблю его. Псалом Давида. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мною, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мной трапезы ввиду врагов моих, умолил, мастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Аминь. Hello, I'm Andrea, and I'm one of Platon's grandchildren. And I'm also reading from Psalm 23, a psalm of David. The Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Father, thank you for a dedushka who loves you and who loved us well. In Jesus' name, amen. Дорогой наш Господь, мы благодарим Тебя, что вот смерть нашего дорогого брата Платона Семеновича напоминает нам о том, что каждый из нас когда-то переступит порог этой жизни. Господи, будь милостив, благослови его через это служение траурное, через слово Твое, коснись каждое сердце, каждого человека. Благослови нам помнить и находиться в ожидании этой великой встречи. Да прославится имя Твое Святое через жизнь этого человека и труд, и путь, который он совершил, для славы Твоей мы верим. Аминь. Можем присесть. You may be seated, please. We're going to call now on Martha Cole to have the eulogy for the entire family. Так что сестра теперь поделится вкратце жизнью своего отца. И она будет говорить о своем отце как об отце семьи. Вот, а после мы услышим другие тоже воспоминания о дорогом брате. So, Martha, welcome. Thank you for being here today and sharing this event with us. Today we remember a man that has lived a long and good life. As his daughter, I'll be focusing on the man as our father. Later on, you will hear much more about his life in the ministry. We all know that ministry was very important to my father, and his work was very important. And recently, my sister Lydia shared with me that one of his favorite songs was Must I Go and Empty Handed. And the chorus reads like this. Must I go and empty handed? Must I meet my Savior so? Not one soul with which to greet him. Must I empty handed go? Obviously, those who know him know that this was his passion. He certainly did not want to meet his Savior empty handed. My father moved back to Ashford just 8 months ago, and we believe that this was the Lord's timing, as this allowed me to be involved in his life on a regular basis. And of course, during the last
5 and 6 days of his life, I spent much time with him in the hospital. While my father appeared to be quite strong, he was actually physically suffering. During this past week, we learned that his heart was very weak, but he also suffered with a 70% hearing loss and was legally blind. However, with his optimistic outlook on life, you would hardly know how weak he really was. So while some think it's too bad that he didn't live longer, we think it was merciful that he didn't have to suffer any longer. All 5 of us children sat down these last few days and talked about our papa. I'm going to share some random memories and thoughts that you might not know. These are rather lighthearted and almost silly, but I know that later you will hear much more about the serious pursuits of his life. One of the best ways to spend time with him was to travel with him to whatever Russian church or conference he would be speaking at. Weekly, that might mean going to Springfield with him or traveling to other places like Canada or New York. I was highly motivated at one time to do this when I first got my license because he would let me drive and we would talk in the car as we traveled there. Children often remember their experiences of having to work on a farm or a family business. Well, our family business was the print shop here at Ashford, working at his beloved magazine, The Sower of Truth. And Peter and Paul worked in the big linotype machines. We girls all remember the address machine, the stapling and folding and the packaging. And with that went all the grumbling that often goes on with a family business. We did not have much money. He did not have much money, but he did manage to get us some special gifts that we really wanted. Lydia remembers a leather jacket that he bought for her, and I remember receiving my first Schwinn bike. And in fact, even though he didn't have much money, he was extremely generous with anything related to ministry or to people in need. Something that seems very uncharacteristic of such a dignified man is that he used to love watching championship wrestling, or WWF back in the days of Hulk Hogan. We would hear him laughing heartily, but he was always quick to let us know that this wasn't real, they were acting. However, nonetheless, he did spend time watching and laughing at that. For the most part, he always drove relatively small vehicles, and he had 6 children, so we're not sure how did we all fit into that VW bug that he had for many years. I do remember Ruthie and me sitting in the little hatchback area, which would definitely not be legal by today's standards. His concept of time was also rather irritating to us. If his flight left at 5, that meant that we had to be at the airport by 2. But in reality, it was more like 1, because once you were getting ready, he said, oh, we might as well just leave. He always wanted to be extra early wherever he was going. And I think during these last few months, when I was in control of getting him to appointments, I think he was frustrated that I showed up just in the nick of time to get him to appointments. And he would ask, Mew Spain, are we going to be able to be there on time? And I always reassured him that we would. And we always ended up waiting over there anyway, so. He really did had a good and healthy diet. He made his own yogurt all the way up to the end. He believed in all kinds of vitamins, and he exercised regularly, doing squats well into his 90s. He probably shouldn't have, but about 2 years ago when we visited him in Florida, he was still insisting on mowing the lawn. We think his only downfall was his love for pizza, which he would indulge in once in a while. Just a few weeks ago, after picking up some medication for his heartburn, he asked me if there was a pizza place around. Of course, I stopped and picked him up a small mushroom and onion pizza, and I think I made his day. People used to come to my father with all sorts of questions about doctrinal matters and living the Christian life. One time, Paul was with my dad in Florida during such an inquiry, and after the conversation, my dad told Paul that so many of these discussions are meaningless if we don't love people. During these finals days, he expressed a lot of gratitude. He constantly was thanking me for being with him and taking care of him, and taking care of him during
during a time that he referred to this stupid illness that he has. While it can get wearisome to care for our elderly parents, I am so thankful that I could be there for him during this critical time. So while we are saddened that he no longer will walk this earth with us, we have the hope of eternity where his hearing and his eyesight will definitely be restored. It will be a sweet reunion with those who have gone before us, my mother, my brother and sister-in-law, and now my father. We grieve, but not as those who have no hope. Thank you. The people of Abkhazia are known for eating yogurt. That's why they live so long. But I never knew that they like pizza. Well, anyway, that's something. I guess all of us have these secret sins. And of course, I'm not going to translate into Russian the fact that he liked wrestling, because that's a no-no. Just don't tell anyone, all right? Значит, о чем сестра нам прочитала? О своем отце. Человек, который любил свою семью, путешествовал, брал их с собой в небольшую эту машину, это не машина, самоход. Шесть детей, жена и он сам. Они не знают, как они все помещались в этот автомобиль. И, понятно, любил свою семью, был очень точный во времени, то есть всегда, никогда не опаздывал. И это для всех нас, славян, очень хороший пример. Потому что мы любим опаздывать. Вот. Важно, чтобы всегда быть везде вовремя. Так что много таких прекрасных воспоминаний о дорогом отце и дедушке. И мы можем благодарить Господа за его жизнь. Теперь мы хотим еще спеть совместно один гимн. We're going to sing "It Is Well With My Soul". And then we're going to have some... emails read, and then we have a few people to share their eulogies as well. So let's stand as we sing "It Is Well With My Soul". Ставши споем этот гимн. Сидеть, один, пожалуйста. It is well with my soul. С моей душой, если перевести дословно, с моей душой все благополучно. Как важно, чтобы мы могли сказать эти слова с уверенностью, что когда наш путь на земле кончается, с моей душе все в порядке. And of course the question is it well with my soul? This is a good time to check on our life and really seriously think about our relationship with God. Is it well? I trust that it is. We're going to ask a few people to share their testimonies, and then we have emails to read. So, Brother Kashtaryan, Brother George, would you kindly come? He is the pastor in Ashford here, so he was the pastor, I guess, of our brother Hachla. And he has a few things to share. I've given each one 5 to 7 minutes. Мы каждому предложили 5-7 минут, так как очень много желающих выступать. Брат первый, пожалуйста. Как всегда, во всех обстоятельствах нашей жизни мы обращаем... In all circumstances of life, мы обращаем взор к Священному Писанию. We turn our attention to the Word of God. Послание к Ефесянам, 5 глава, and in Ephesians chapter 5, 15 и 16 стихи. Verses 15 and 16, we read the following. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Дорожа временем, потому что дни лукавы. Making the most of every opportunity because the days are evil.
Что есть время? What is time? Вначале была вечность, и Бог наш вечен. Before there was eternity, for our God is an eternal God. Потом, после того, как произошло грехопадение на небе, and after the fall, и один из самых светлейших ангелов увлек третью часть небожителей, and one of the brightest angels of heaven drew with him one third of the heavenly host. Бог создал время, и материальный мир поместил в этом времени. God created time, and in this time he placed a material world. Потому что грехопадение человеческое, что было бы ограничено временем. So that our fall into sin would be limited by time. Но когда Адам согрешил, тогда он перестал быть участником духовного мира, а остался только в материальном. And after Adam sinned, he lost that spiritual world. And all that was left for him was this material world. Но тем не менее он жил 930 лет. But he lived 930 years. И все остальные жители, о которых указывает нам Библия, Бытие, 5 глава. And all the people of whom Genesis 5 speaks. 8 душ там перечислены. There are 8 persons that are mentioned. Они жили много сотни лет. They lived many hundreds of years. Я взял просто их, сложил года и на 8 разделил, потому что их было 8. So I took all the years they lived, combined them and divided them into 8, because there were 8 people. И получилось 899 лет в среднем они тогда жили. So the average, they lived 899 years. Ну, скажем, 900 лет. Well, let's say 900. И потом, когда умножился грех, and then as evil grew, ну, грех имеет ужасную способность не оставаться в единственном числе, но умножаться. But we know that evil has a tendency to increase. И когда человечество дошло до такого состояния, что всякая плоть извратила свой путь, and when finally there was only evil to be seen in this world, Бог навел потоп и уничтожил это человечество, кроме семейства Ноя. God sent the flood, and of course he destroyed everyone except for the family of Noah. Но перед этим Бог послал большой сигнал людям. But before that, God sent a very strong signal to mankind. И в третьей главе Бытия, то есть в шестой главе Бытия, третьим стихом мы читаем. And in Genesis chapter 6 and verse 3 we read these words. И сказал Господь: не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеками, потому что они плоть. Пусть будут дни их 120 лет. And then the Lord said, my spirit will not contend with men forever, for he is mortal, his days will be 120 years. То есть в 7.5 раз сократились дни их. In other words, the days of man were cut by over 700 years. Вы можете представить себе, что это такое? Can you imagine what this means? Если сегодня, как мы в 89-м псалме читаем, if today, as we read in Psalm 90, что дней наших 70 при большей крепости 80, our days are 70 and with greater strength they're 80, если в 7.5 раз сократить эти 75, so if we cut the 75 years by 7.5, получается 10 лет. Then we survive only 10 years. И в среднем, представьте сейчас, что человек живет 10 лет и умирает. So can you imagine a life that lasts only for 10 years? И это было большое знамение им. And this was a signal from God. Но это их не остановило. But it didn't stop the evil. Но как Библия нам говорит, когда пришла полнота времени, but when the fullness of time came,
Бог послал сына своего, который родился от жены. God sent his son who was born of a woman. Подчинился закону. Who was subject to the law. Исполнил единственный из всех людей этот закон. And the only one who fulfilled the law. И в нем все эти грешники тоже являются исполнителями закона. So, because of Christ, we now too have fulfilled the law. И в нем эти грешники имеют наследство на небесах. And in Christ, now we have an inheritance in heaven. И Библия нам говорит, последняя книга Откровения, and so the last chapter of Revelation, времени уже не будет. Time shall be no more. Сегодня мы еще живем во времени. Today we still live in time. Время благоприятное сейчас для обращения к Господу Христу. Wonderful time to turn to God. И поэтому Слово Божье нам советует дорожите временем. Аминь. The word of God says, be careful how you deal with time. Аминь. Спасибо. Спасибо, брат. And we're going to call now on brother Шаповал Василию, if he would come and share a testimony. Мы потеряли, так мы обыкновенно говорим, потеряли. Usually we at the funeral say we have lost someone or something. Великого и замечательного человека. A great man of great accomplishments. Знакомство мое с Платоном, это было где-то в 48-х, в конце годов и в начале 50-х. I met brother Platon, say, around 1949-1950. Он всегда говорил, что я знаю тебя, когда ты еще под столом ходил. And brother would say to me, I knew you when you still walked under the table. Я не знаю, когда он видел это. I don't know when he saw me under the table. Он был моим учителем. He was my teacher. Не только моей, но моей жены в библейской школе. Well, in the Sunday school class. И учителем также, когда я приехал в Вашор, чтобы учить машинам, типографии и прочее. And then when a brother came from South America to Ashford, he was his teacher again. Это прошлое. А сейчас я перескакиваю. And that's the past. Сейчас, недавно, and когда now, он переехал из Флориды. The recent time when he came back to Ashford from Florida. Он же не слышал, не видел хорошо, но он приходил ко мне на работу с понедельника по субботу. He couldn't hear well, he couldn't see well, but he came to work with me from Monday through Saturday. Как активный рабочий. I mean, as an active worker. Он приходил, сидел сзади меня. He sat behind me. И я время от времени поворачивался, ему что-то говорил. I would turn to him once in a while and say something to him. И он сидел только и смотрел. Он не мог читать, не мог слушать, но сидел. He couldn't read, he couldn't do anything, but he just sat there. Он любил очень это место. He loved that place. И иногда было так, что я спрашивал, когда он приходит, говорю: «Доброе утро, брат Хачла, как здоровьечки ваши?» And when he would come in the morning, he says, «Good morning, brother Хачла, how is your health?» А он говорит: «Да, я слыхал, сегодня будет дождь». Yes, I heard today it's going to rain. Прекрасный человек был и мой друг. Beautiful person, but most important, he was my friend. И он, когда сидел, он любил, мы пьем аргентинский мате или мате. You know, we have an Argentinian sin called mate, and we drink that. И когда я ему приготовил мате, он же все сделал, как будто, и сказал: «Окей, до завтра, hasta mañana». And then, when we had the mate, it seemed like he finished his work, so he says, until tomorrow. И на следующее утро он опять приходил. And then next morning he was back in his place. Платон избегал лишней беседы. Он не входил в детали, там, много не объяснял. Он сказал коротко, ясно и все. Whenever brother Platon spoke, it was short, to the point, and never wasted time talking. Если надо было что-то сделать срочно, if he had to do something and had to do it right away,
И поздно уже было время домой идти. Say it's late, we have to go home. А я говорю, может быть, брат Платон, завтра мы сделаем. Says, brother, maybe tomorrow we can do it. В Аргентине мы говорим маньяна. And in Argentina say mañana, which а is он tomorrow. Говорит, но маньяна, сегодня. No, says, no, mañana, today. Если надо было отправить какую-то бандероль или пакет, we have to send something, все сегодня делаем. Everything has to be done today. Так что я хочу передать мое сочувствие детям его. So my sympathies to the children, the families. Все они из Аргентины, мои земляки. They're from Argentina. They're my paisanos. И мы все время дружим с ними, я сочувствую очень. We're friendly with them, and it touches me. Будем подражать Платону Семеновичу его жизни. Yeah, we can follow his example. Amen. Thank you. We have many emails, and I'm going to ask Brother George if he would come and help me. These emails, and some we'll just mention. This is an email from Australia. We begin at the end of the world. У нас очень много соболезнований выражено в текстах, которые мы получили от людей, которые не могли быть здесь, со всего мира. And we begin at the very, very. Начнем очень издалека. Beginning or end, Australia. Начало или конец. That's where time begins. Brother Nikolai Porublev. Брат Николай Порублев. Remembers Brother Hachlana's ministry in Australia. Вспоминает о служении брата Платона в Австралии. Greetings and sympathies to the family. Приветствие и соболезнования от него. And this is from Melbourne, from Australia. Это из Австралии, Мельбурн. Такие слова: с любовью, Александр и Вера Шевчук, миссия Церкви Надежда. Выражаем соболезнования по поводу ушедшего вечного служителя. Пусть Господь утешит ваши сердца. This is also from Australia, Melbourne. And then from Canada, из Канады, Brother Dobrovolsky, брат Евгений Добровольский, on behalf of the Slavic believers in Canada. От имени братьев и сестер Канады. Then we have a greeting from Germany. Также из Германии у нас есть приветствие. Из Германии мы имеем приветствие от миссии. А Вальдемар Шредер, известный брат, который также участвует в издательстве, ко мне пришло известие о переходе Платона в вечность. В мою бытность работы в библейской миссии Германии вместе с Паулсом имел возможность не один раз встречаться с ним. И вспоминая те дни, могу с огромным уважением сказать, что это был скромный, искренний и богобоязненный служитель от имени библейской миссии, Bible Mission. Right, Bible Mission from Germany. And then we have this from Germany, from Waldemar Henkel. Так что Вальдемар Хенкель, наш брат, приветствует и соболезнования высказывает Вальдемар Хенкель, высказывает для семьи. All right, and then we have a number of greetings. This is from Russia, from Brother Sipko, and also from Kazakhstan, from Brother Panov. Это братья Юрий Сипко из России от имени братства приветствует нас, и также Петр Абрашкин с Москвы, и также из Казахстана Евгений Панов. Right. От старших братьев, служителей right. Союзов. And then from brother Ricardo Anishuk in Argentina, an old friend of brother Hachla. Брат Ricardo Anishuk, хороший долголетний друг Платона, мы зачитаем от него. Он начал духовную деятельность в Берисе, Буэнос-Айрес, в 48 году. Библия на русском языке была его сокровищем. Он провозглашал из нее для всех людей, и многие обращались к Господу через его свидетельство. Его главная особенность была преданность и посвящение. Господь ему скажет: «Хорошо, добрый и верный раб». А пятерым его детям, дядя Рикардо, говорит: «С любовью подражайте вашему отцу, Света, будь сильна в Господе». Life of a committed Christian worker. And the next one is from Ukraine, from brother Grigory Komendant and brother Kunets. И также брат Кунец приветствует от имени братьев в Украине. Выражает искренние соболезнования всему братству нашему и также семье Платона Семеновича. And the next email is from brother Margulis, and he also was a very good friend of brother Hachla. Брат Маргулис долгое время, который сотрудничал с братом Хачла, пишет с болью о потере друга, наставника, учителя. Но и с радостью, что в небеса ушел спасенный человек, который после уверования положил всю свою жизнь на алтарь служения Господу.
И также маленькое четверостишье от Михаила и Татьяны Маргулис. Платон Семенович Харчлав, вам освящалась жизнь Христом. Это конец, но и начало небесной жизни со Христом. So this is a beautiful poem about the life of Brother Harchla, that heaven, or it's kind of an, it's an ending, but also the beginning of eternal life. From Brother Karinchuk in Baltimore, greetings. Baltimore. Адам Каринчук приветствует от церкви и от себя. And this is from the studio of history of Christianity in Russia by Gregory Babere. Это отдел истории брата Григория Бабере, который занимается историей братств наших, пишет соболезнования семье. And вспоминает о своем коллеге. Probably the shortest email. This is from brother Агеев. Брат Агеев, Тони Агеев. He was unique. Он просто написал. Он был необыкновенный, удивительный, уникальный человек Бога. Okay, and this is from brother Anatoly Mashkovsky, the president of the Ukrainian Evangelical Baptist Union. Брат Анатолий Машковский от имени Украинского братства здесь в Соединенных Штатах также выражает соболезнования. And from brother Mako in Hackettstown, New Jersey. Брат Мейко Хакерстаун из Нью-Джерси также. And then a letter from the church in Miami. И церковь из Майами, где он много трудился последние годы. And we have Ирина Батинова, семья Батицких, и Надя Глушко. These are the names. Да, семьи. Okay, from Miami, where of course our brother was a pastor. Он был пастором там одно время. And then from SGA, from Bob Provost. Евангельская ассоциация, брат Провост, от нее имени, где брат трудился в свое время. And they helped brother Harchla publish many of his commentaries. Много комментариев публиковал брат Харчла. And it's a sizable email. About his life and большой, his work. Повествование о брате и его служении от имени SGA. And then brother Silva Roberto, who used to be in Ashford here. Silva Roberto, который здесь когда-то тоже трудился с нами, он тоже выражает соболезнования. And now we're let me read this from Russia. И также из России. This is the daughter of Svetlana. Это дочь Светланы. От Шазина, her name Шазина, is. Шазина, она пишет такие слова. В жизни каждого человека происходит череда событий, важных и не очень. Так было и есть и в моей жизни. Я родилась, пошла в детский сад, в школу, затем поступила в университет. Я считала, что одним из самых главных событий в моей жизни уже произошли. И когда я встретилась с дедушкой Платоном, который как терпеливый, любящий отец, изо дня в день меня наставлял и говорил о Боге, только тогда я понял, что самое главное в моей жизни еще не произошло. Я безмерно благодарна дедушке Платону за мое настоящее рождение, за познание Слова Божьего, за его любовь к нам, его детям. Я помню каждую беседу с ним. Его слова впитывались мной с неутолимой жаждой, присущей путнику, блуждающему по пустыне. Он видел каждого жаждущего, нуждающего в Боге человека. Я благодарна Богу за то, что Он послал мне такого человека, как Платон Семенович, и таких спасенных душ, как я, множество. Сложно передать словами, как мне будет его не хватать. Но мое сердце будет согревать его любовь, который он источал всегда, его проповеди, которые многому меня научили. Я соболезную всем родным и близким. Мое сердце и мысли с вами. Мой родной дедушка Платон, вы уже дома, а мы еще в гостях. A very, very touching, emotional letter from granddaughter Shazina. She is in Moscow. How he helped her to understand what is most important in life, and that is our relationship with God. And then she ends. He said, you're home, but we're still on the way. And then from Svetlana, who was with us here, это Светлана, Светлана, она попросила нас прочитать. Хочет выразить это вот через то, что она от своего сердца написала. Благодарю тебя, Господь, что я в среде детей твоих, что разделяю с ними боль утраты. Нас всех друг другу посылает Бог, на горе или на радость неизвестно. Но знаем мы, что любящим Бога, призванным по его содействию, изволению, все содействует во благо. За эти блага я благодарю тебя, мой Бог. Благодарю за привилегию послужить тебе немощью своей. Я испытала самые большие благословения через испытания, страдания, лишения, утверждаясь в вере. Благодарю, что путь мой и сюда благословил. В
К себе я отношу слова. Довольно для тебя благодати моей. Благодарю за милость, что ты избрал меня и для этого служения милосердия. На моих руках последние часы, минуты жизни Антонины Михайловны Харчла здесь уже, в Ашварде. Более 20 лет я проходила школу духовного возрастания под руководством Платона Харчла. Не только во время богослужений, не только в миссионерских путешествиях, а повседневно, в домашних условиях. Как не сказать здесь о нравственном законе Абхазии? Я также дочь гор, и у нашего народа есть этикет, как особенность нации, гостеприимство. Каждый человек, который посещал нас, ощущал это. Каждый человек по нравственному закону Абхазии – это личность, и ее надо уважать. Бог даровал Платону долгую жизнь и сказал: «Дерзай, Платон, говори и не умолкай». И чтобы исполнить это повеление, Бог сохранил ясность ума, молодость души и дал талант жить для славы Его. Секрет этой победоносной жизни Платон раскрыл на страницах книги «Фундамент жизни». Читая эту книгу как продолжение его жизни, каждый наполнится благоуханием встречи с ним. Кто-то скажет о горькой утрате, кому-то вспомнятся личные удивительные встречи, расставания, пожатие рук, и кто-то на мгновение встретится взглядом и будет вновь ослеплен его детской улыбкой и блеском пронзительных глаз, и захочет снова брать его книги и наслаждаться общением с удивительным человеком, личности из Абхазии и верным слугой Господа. Жизнь твоя оборвалась на скорбной земле, чтобы вновь зазвучать в небесах. И не нужно сегодня печальных речей. Мы все здесь, на этом пути, в небеса. До свидания, Светлана Харчла. Спасибо, дорогая. This is her farewell to the man that she loved so much. And then the next one is from Abkhazia. Следующая из Абхазии. I do not know these individuals, я не but знаю этих a brother will read the names. Брат прочитает и их имена. С уважением. Уважаемая Светлана Лаврентьевна и все родственники, нам было трудно принять известие о смерти Платона Семеновича. Мы очень сопереживаем вашей утрате. Мы глубоко скорбим о смерти Платона. Мы очень грустим по нему и можем лишь догадываться, каким тяжелым даром стал для вас его уход. Он служил образцом доброты и человечности. С искренним соболезнованием, семья Богателия Азамат. This is from the Azamat family from Abkhazia. And then the final two emails. This is from the president of culture in Abkhazia. Это от министра культуры страны Республики Абхазия, Зантария, Владимир Зантария. Он пишет хорошие, добрые слова. Платон Семенович был выдающейся личностью, большим патриотом Абхазии, очень светлым и добрым человеком. Поддерживал свой народ в годы Отечественной войны 92-93 года, дружил с лучшими представителями абхазской интеллигенции и много добрых слов от него, от министра культуры Абхазии. And finally, this is from the president of Abkhazia. Это от президента Республики Абхазия. His name is Raul Hajimba. Раул Хаджимба пишет такие слова. Несмотря на то, что Платон Семенович долгие годы жил в Соединенных Штатах, где проповедовал христианские ценности, он поддерживал тесную связь со своей исторической родиной. В сложные для Абхазии годы он оказывал посильную поддержку своему народу. Выражаем соболезнования родным и близким от президента Республики Абхазия. So these are not all yet, это не все, что but the most important emails. Но такие вот, которые мы выбрали, и and many called me by phone. Многие звонили нам. And so you can be sure that they're present with us. Так что их присутствие как бы с нами. And hopefully they'll see what we see today. И мы надеемся, что через видео они также смогут увидеть. And now we continue live eulogies. И сейчас мы будем продолжать вспоминания братьев. And we're going to call on a guest from California. We have two. У нас два гостя из Калифорнии. Brother Николай Косацевич is from California. Николай Косацевич. And he'll share with us what is on his heart. Также поделится о братьях Платоне. Приветствую вас, братья и сестры. I greet you, sisters and brothers. Словами Христа, мир вам. With the words of Jesus, peace be unto you. Вы знаете, мне нравится в Америке, когда люди умирают в таком возрасте, как Платон Семенович. А еще у меня такое впечатление, что американцы научились от индейцев, наверное.
Вы знаете, мы с вами славяне, мы не из того племени. Когда человек рождается, говорят у индейцев так, все племя плачет. We, he said, Slavic people a little different from Americans. He said that native tribes in America, when somebody is born, everybody cries. А когда человек умирает, and when someone, when is born, they cry. When he's, when he dies, все радуются. Then they rejoice. И в Америке это называется праздник жизни. And in America they call it the celebration of life. Мы с вами сегодня не на похоронах. Мы сегодня с вами на празднике жизни. And today we're not simply grieving, but we're celebrating life. Платона Семеновича Харчла. The life of brother Platon Semyonovich Harchla. Я уверен, вы знаете, что я 96 лет не проживу. I'm sure that I'll never live 96. И вот вы знаете, я где-то полтора года звучал в эфире в Сакраменто о преждевременной смерти. Почему так происходит? And in Sacramento, our brother's a radio program, and he handled the subject of kind of untimely death. Why does it happen? Вы знаете, когда к нам приезжают братья из Москвы, там Сипко или там Франц Тисон или Сергиенко, when я их спрашиваю, I ask them, у нас обычно съезды тоже проходят, знаете, нас научили. We have conferences like you. Да, я говорю, тебе это интересно? Is it interesting for you? А он говорит, не особо. He says, not really. Я говорю, а ты хочешь посмотреть, как мы живем? But do you want to see how we live? Да, конечно. Of course. И вы знаете, куда я их везу? You know where I take him? На кладбище. I take him to the cemetery. Посмотри, вот дата рождения, look at the date of birth, а вот дата смерти. And the date of death. Вот дата рождения, birth, а вот дата смерти. And death. А теперь мне объясни, so explain to me, как понимать, в Библии сказано, how do you understand? Дней лет жизни 70, the Bible says you live for 70, а при большей крепости 80. 80 with greater strength. Ты посмотри, что происходит. Look what's happening. Молодежные кладбища. These are graves of young people. Родители хоронят своих детей. Parents are burying their children. Что-то неправильно, что-то something, не так. Something is wrong. Потому что Бог не может поступать против своих законов. Because God cannot act contrary to his laws. Помните, как сказано, и до старости, и до седины God я буду охранять. When you're white-haired, I'll be with you. И вы знаете, я нашел ответы на свои вопросы. You know, когда молодых людей хоронят, Господи, when ну почему такое? Buried, ask, а Господь через Исаию говорит, said, мои мысли, my thoughts, не ваши мысли, thoughts, и мои пути, ways, не ваши пути. И вы знаете, вот последнее время для меня очень дорого места в Библии. Я сейчас с вами озвучу. Братья и сестры, пару мест я всего нашел, где немножко раскрывается наша с вами жизнь. Послушайте, пожалуйста. Второзаконие, 32 глава, 39 стих. «Видите ныне, что это я и нет Бога, кроме меня». See now that I myself am he. There is no God beside me. Я умершляю, и я оживляю. I put to death and I bring to life. Я поражаю, и я исцеляю. I have wounded and I will heal. И никто не избавит от руки моей. And no one can deliver out of my hand. Братья и сестры, если я сейчас вас спрошу, кто уже в возрасте, those of you who are elderly, как вы себя чувствуете? How do you feel? Вы начнете мне рассказывать, и там болит, well, и то болит. Я, может быть, моложе некоторых из вас. The younger... Но я вам хочу сказать, что Господь меня умерщвляет. Он может умерщвлять каждого из нас and своим путем. Глаза наши теряют нашу резкость. Со слухом проблемы, с ногами, с руками. Вы понимаете, Богом заложено. Он сказал 120 лет и не больше. Платон Семенович, 96 лет. Слава Богу.
Слава Богу за такого брата. Вы знаете, он переживал за людей. Он любил людей. Он мне дал такое поручение, когда многие Водневского знают. Мы посещали Водневского, потом Карпенко с Аргентины, потом брата Прокопчука. И когда мы ехали из Турлок, это под Сакраменто, полтора часа, он мне говорит: Николай, не бросай старика, помоги старику. 103-й год жизни. В октябре, даст Бог жизни, 103 года будет. Бог хранит верных своих детей. С Платоном Семеновичем посетили семью евреев. Вышли оттуда. Он говорит: а что вы даете вот евреям, которые приехали из Советского Союза? Какие книги? Вы даете что-нибудь? Дарите им? Чтобы они сами думали, читали, искали путь примирения с Богом. Я говорю: да ничего не даем, у нас нечего. Надо переиздать книгу. «Библия и наука» переиздали книгу его. И последнюю книгу тоже много проблем приносила. «Фундамент жизни». Он описывает о своем служении, о своей жизни, как Бог его привел в Данию после Второй мировой, потом в Аргентину, потом в Америку, как он был в Сан-Франциско пастором, в Ашвард, в Чикаго. Да, куда вел его Господь, он слушался. И вы знаете, я не хочу вас утомлять. Да, минутка уже. Значит, братья и сестры, я хочу озвучить пару стихотворений Веры Сергеевны Кушнир, которые очень близко моему сердцу. Немножко. Я люблю стариков, у которых в душе сохранилось все, чему их учили отцы, что учило их жить. И так крепко их сердцу привилось, что остались рубцы. Я люблю стариков, не брюзжащих, сварливых, угрюмых от того, что их била судьба, но глядящих вперед с затаенною тихою думой под морщинами лба. Я люблю стариков, их степенную неторопливость, их умение вполне отдыхать, их молитв прямоту, слов разумных, святую красивость я хочу перенять. Я хочу перенять. Я люблю стариков, совершивших земное скитание там, где след был оставлен Христов. Я учусь у них и ценю их умение и знания. Я люблю стариков. Я люблю стариков, их годами согбенные плечи и осанку с наклоном вперед, серебро в волосах и в глазах огоньки, словно свечи, что погаснут вот-вот. And of course, although the hair is white, but there is still that fire in their eyes to be extinguished shortly. Братья и сестры, у нас, когда молодежь хоронят, столько венков, столько цветов, очень много. Buried, и знаете, я спрашиваю другой раз у людей: вам нравятся эти цветы? Like нравятся. Yes. А вы знаете, что садовник с ними сделал? You know Он их срезал. Он их срезал тогда, когда захотел. Окей, я заканчиваю, братья и сестры. Тоже стихотворение, очень хорошее. «Венки всегда дешевле, чем любовь», звучат слова народного поэта. «Не соглашаясь с фразой любой, я все же соглашаюсь с фразой этой».
Он прямо в глаз попал здесь, а не в бровь. Венки вину частенько прикрывают. Венки всегда дешевле, чем любовь. Ведь не венки нам сердце надрывают. И я напоминаю людям вновь. Не ждите смерти. И венков не ждите. Венки всегда дешевле, чем любовь. Живых людей жалейте и любите. Благодарю вас. Брат, вы забыли сказать, я скажу за него, что он привез с собой книгу, так, которая была переиздана братом Хачла. И если кто захочет ее получить, после того, как мы будем в столовой, вы сможете приобрести эту книгу. Спасибо, брат Косацевич. As you see, his heart is full of love and passion. Сердце полно любви. And that's good. Now we're going to call on Brother Preshko. Who's the president of our Russian-Ukrainian Evangelical Baptist Union? Председателем нашего Русско-Украинского Союза. I decided to switch languages and use English. So basically, where there is love, there is sorrow when death comes, and we can see this from the example of Jesus Christ. Любовь и печаль вместе приходят и идут рядом. Мы это видим из жизни Христа, who wept at the tomb of Lazarus, который говорил это у гроба Лазаря. And the Jews remarked, "My, how Jesus loved him." И моя надежда во Христе. В другом месте читаем Евангелие. Of course, death is the end of our earthly existence. Конечно, смерть — это окончание нашего земного странствования. Which is only part of our lives. Это часть нашей жизни, часть нашего существования. It happens to be the shortest part. И счастью — это самая короткая часть нашей жизни. And on such occasions, I think it's really mandatory. Конечно, сегодня это как бы обязательно для нас. To meditate about on several fundamental questions. Размышлять о нескольких самых важных вопросах. The answers to which we give will determine how we will live. И ответ мы находим по мере нашего продвижения вперед. So the question is, who is man and who am I? Вопрос, кто такой человек и кто я есть? Is my strength sufficient? Моя сила достаточна? To preserve just even my own life? Чтобы сохранить мою собственную жизнь? Is my wisdom sufficient? Мудрость, достаточно ли у меня мудрости, to give me a purposeful life? Чтобы я имел цель жизни, смысл жизни? Is my body care sufficient? Мое участие или забота о моем теле, достаточно ли она? So that I can neglect my soul? Чтобы я пренебрег моей душой? There are several references to Psalm 90. Несколько мыслей Псалм 90. And I'd just like to read a few verses from there. И я прочитаю несколько стихов. Можно здесь читать. This was a prayer of Moses, the man of God. Это молитва Моисея, человека Божия. For 1,000 years in thy sight are but as yesterday when it is past, and as a watch in the night. Пред очами твоими 1,000 лет, как один день вчерашний, когда он прошел, и как стража в ночи. Thou carriest them away as with a flood, they are as asleep, in the morning they are like grass which groweth up. Ты как наводнением уносишь их, а не как сон, как трава, которая утром вырастает, in the morning it flourisheth and groweth up, in the evening it is cut down and withereth. Утром цветет и зеленеет, вечером подсекается и засыхает. The days of our years are 70 years and 10. Дней наших лет 70 лет. And if by reason of strength they be 80. А при большей крепости 80. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Научи нас так счислять дни наши, чтобы мы приобрели сердце мудрое. Moses was a great man. Моисей был великим человеком. And he reminds us that God is the creator of man. Напоминает он нам, что Бог творец человека. And that God returns man to himself. И он возвращает человека к себе. Every man. Каждого.
Some некоторые for eternal bliss, для вечного наказания, для вечного блаженства, and some for eternal judgment and punishment in hell. Других для вечного наказания в аду. And he also reminds us that our lifespan compared to eternity. Он также напоминает нам, что размер нашей жизни в отношении вечности is very short. Он очень короток. Therefore, Moses asks God for himself. И поэтому Моисей спрашивает Бога о себе самом. To live with the awareness of the shortness of life. Что жизнь надо так, чтобы понимать короткость нашей жизни. And to live wisely. И жить мудро. In accordance with God's will. И, соответственно, с волей Божией, which will give him a purposeful life. Которая дает нам смысл и цель жизни. Referring to the life of Platon, вспоминая о жизни брата Платона, who went to be with the Lord having lived 96 years, который прожил 96 лет, how did he live? Как он жил? He lived as a loyal, dependable friend. Он жил как искренний, близкий человек, на которого можно было положиться, друг. A brother in Christ. Брат во Христе. His life was energetic and focused in the service of the Lord. Его жизнь была энергична, и она фокусировалась на деле Божьем. He was a true servant. Он был истинный слуга. Because he served where there were needs. Потому что он служил там, где необходимо было служение. This was as a magazine editor. Это было то ли это издательство журнала. Or as the author of books and articles. Или будучи автором книг. Or as a missionary and pastor. Или как миссионер и пастор. And I'd like to just mention that he lived on the grounds of Ashford 21 years. Я хочу просто заметить, что здесь, в Ашфорде, он прожил 21 год. That was 41% of his life in the USA. Это 41% из всей его короткой жизни. But he also lived 7 years just alongside the Ashford grounds. И также недалеко, в дополнение к этому, он жил рядом с Ашфордом других 7 лет. So he lived 55% так что, of учитывая his это, получается, 55 лет он жил здесь. In the Ashford area. Здесь, в этой эре. There can be no doubts as to where he is right now. У нас нет сомнения, где он сейчас. Because Christ said, if any man serve me, let him follow me. And where I am, there shall my servant also be. Кто мне служит, мне да последует, и где я буду, там и слуга мой будет. So I'm looking forward to seeing him again in heaven. Я тоже смотрю вперед, когда мы увидимся вновь, встретимся в небесах. Together with many of my relatives. Вместе со многими и моими родными, которые ушли, gone on before. Которые раньше ушли к Богу. So in times like these, в такое время, как сейчас, even with the knowledge that his life, и даже понимая, что его жизнь was meaningful in God's eyes, была очень ценна в глазах Божьих, there is still the sorrow for the loss of a loved one. Все равно у нас остается печаль о потере близкого человека. It's very well stated by the author of a book. Это очень четко описывается автором книги, whose title is, название которой, Joy in the midst of tears. Радость посреди слез, сквозь слезы. Because this is only a temporary separation. Потому что это печаль, она временная. So my wish is that, и мое желание, we follow Platon's good example, чтобы мы следовали доброму примеру брата Платона, in giving our best, и чтобы мы отдали наше лучшее, in service for the Lord Jesus Christ. Служение нашему Господу Иисусу Христу. While we have the opportunity, пока мы имеем эту возможность, and are able, и способность. And also my prayer is for the family, конечно, моя молитва о семье, is that the Lord, чтобы Господь will strengthen the family members, укрепил вас, and give you peace, и дал вам мир. Praise the Lord. Слава Господу. We're going to hear now some music, the Ashford Choir, under the leadership of Brother Shapoval, will sing for us. While they're getting ready, let's just stand for a moment. Просто пока они подойдут сюда, а то мы сидим долго, чтобы могли лучше слушать. Так что, пожалуйста, хористы Ашфорда, работники Ашфорда, Ashford Choir, приглашаем вас, пожалуйста.
Когда Платон Семенович был в Абхазии, там шла война. А мой отец, служитель долголетний, также был в России, в это время был в Москве. И в эти дни так получилось, что Господь забрал моего отца в вечность. Отсюда брат Василий Шаповал звонит в Москву узнать, как дела у Платона Семеновича Харчла. А моего папу фамилия звали и были Харлов. Ну, она не совсем близко, но созвучно по телефону. И когда брат Василий позвонил в Москву, в центр, там, знаете, на регистратуре люди, ну, может быть, не все знают, что происходит. Он спрашивает, где Платон Семенович Харчла, как он там? А ему говорят, а он с Господом, он отошел в вечность. Это было маленькое замешательство здесь, в Ашварде. Для нас это было горе, мы потеряли отца. Но вы знаете, Платон Семенович, он дополнил моего отца. И прямо в 93-м году, когда он приехал с дорог, после дорог войны, мы с ним поехали в State College вместе. В служении были с молоду, как и он, так и я благодарен Господу. И мы ехали в машине, много говорили, много беседовали. Там провелась хорошая конференция, братское общение, и едем мы назад. Воодушевленные, энергии, с большой энергией. И нас останавливает. Я был за рулем, и нас остановил автомобиль. Ну, да, знаете, с мигалками который. Это было, наверное, нам хороший знак, чтобы мы ехали медленнее. Но Платон Семенович тогда сказал, брат, не беспокойся, я беру это на себя. So my first ticket in the United States was paid by Platon Harchla. On our way on a conference and on our way back, when we drove too fast, he just blessed in a prayer, paid my ticket. Это был благословенный брат. Вы знаете, он родился в стране, которую нежно называют страна Аспны. Страна души человека. Солнечная Абхазия. И вот это солнце он всегда имел с собой. Может быть, не просто по генетическим своим свойствам и особенностям, хотя это тоже, наверное, так. Но это свойство он еще в большей мере взял от Господа. Страна души. Ну, о Майами, конечно, последние годы. Я не буду рассказывать много. Мы очень много вместе трудились, братья и сестры. Но я был благословен всегда, будучи председателем 6 лет, знаете. Но не потому, что председатель, а потому, что как другу и как отцу я ездил всегда к нему на дни рождения. И когда я был там, я всегда был в их доме, Светланы Платона Семеновича. И вы знаете, там утром нельзя было спать во время воскресное, когда перед служением в 5 утра я уже не мог спать. Что происходило? Звонок за звонком, звонок за звонком. Абхазия, Украина, Россия, Москва, Ленинград, Германия, Австралия. Все поздравляли Платона Семеновича. Это было благословение. И я очень рад, даже что его в таком возрасте, когда мы с ним выходили на пляж Майамского, или там на этот бич, да, на пляж, и он всегда шел в воду. Вот буквально пару лет назад. И он мне однажды сказал такое, для меня это были очень нежные слова. Жора, я, говорит, купаюсь только, когда ты приезжаешь. Это очень значительно и благословенно. Вы знаете, его любили люди. Когда я был в их доме, не только на юбилей, а просто появлялась возможность. Я видел, как туда приходили души, которым когда-то он засвидетельствовал о Боге. Знаете, зачем они шли? За благословением и советом. Это было для меня величайший урок. К нему шли, его любили, и очень многие. И, наверное, даже последнее время, когда он не мог услышать точного от них вопроса, они всегда слышали точный от него ответ. Потому что всегда его ответ был основан на Слове Божьем. И на нашей жизни в истине. Удивительно, две недели тому назад Платон Семенович, Светлана, благодаря Константину и супруге,
оказались в нашей церкви в Пибоди. Сестра Людмила праздновала юбилей, и там был Платон Семенович. И было много пожеланий, и встал Платон. 2 недели назад, друзья мои, и в полном ясности ума и присутствия он благословил сестру, но сказал всем нам, хотите долго жить, исполняйте Слово Божие. Любите Слово Божье, и оно озарится в вашем сердце и даст вам благословение. А неделю назад, или, конечно, сейчас чуть больше, когда у нас был съезд, во время съезда я несколько минут перед воскресным служением приехал в госпиталь. Я не знаю, сколько там процентов он видел, не видел, но он нас всегда узнавал. Это было благословение. И он был очень рад этому маленькому присутствию. Он говорит, единственное, что я хотел после съезда приехать в госпиталь, что-то болит сердце. Но сильно болело, видно. Поехал в госпиталь. И там была короткая молитва, короткое общение. Последний Норс сделала последнюю фотографию. Это было благословение. Великий человек. Большой душепопечитель. И вы знаете, сегодня было время перед началом собрания немножко сидеть, размышлять. Никогда я не обращал внимания на этот временный гроб, который перед нами. Но я увидел одну вещь, которая меня поразила. Я задать должен ее, наверное, работникам похоронного бюро. Зачем на крышке гроба, хоть и небольшой, но замочек? Для чего? С какой целью? Убережет ли там тело бренное этот замочек на гробе? Нет. Потому что наш Платон Семенович, он под крылом Всевышнего, под защитой Божьих крыл. У него не была только душа страны Апсны. У него была душа, которой Бог в трудных обстоятельствах дал в его жизни. Спасибо, Светлана, за твои годы геройские. Во время мирной дорогами войны она шла, ухаживая за этим братом. Спасибо вам за вашего отца. We're nearing the end. Мы приближаемся к окончанию. We're going to have Brother Bugriyov from California say something in a minute. Брата Николая будем приглашать Бугриёва. And then we'll conclude. Через минутку. And I suggest that we now sing a hymn. Сейчас мы будем петь гимн. Sweet By and By. So let's all stand. Вставши, споем этот гимн, и после брат Николай Бугриёв, будьте любезны. President of the Slavic Coast, Pacific Coast Slavic Baptist Association, and a very, very good friend. Приветствуем, радость, Давиде, дорогой друг. Спасибо. Очень приятно быть здесь, потому что... It's so pleasant to be here. Потому что сегодня мы отмечаем праздник. Because today we celebrate. Знаете, Семен Платонович был эпоха. A brother is like an epoch. Вера Сергеевна Кушнир была эпоха. And so was our sister Kushnir, whose verses were Николай Водневский тоже был эпоха. And brother Водневский similarly was a giant.
Это люди, которые делали огромное, величайшее дело. Тогда, когда здесь находились, и Господь их использовал для огромного количества людей. Вера Сергеевна была поэтесса. Our sister Kushnir was a poetess. Ее стихи печатались везде. And her poems are printed in the world. Водневский был человек, который выпускал газету «Наши дни» и выпускал «Вера и жизнь». Brother Vodnevsky, of course, he published «Our Days» and then also other Christian literature. Платон Семенович был богослов. And brother Платон Семенович was a theologian. Он писал толкования. And he wrote commentaries. И на его работах воспитывались проповедники. And so pastors were trained through him. Они читали, как проповедовать, they read, они читали, как возрастать духовно. Learned how to preach, how to grow in their faith. Каждый из них был на своем месте. And everyone was in his rightful place. И это была эпоха. And this was an old, whole epoch. И вы знаете, в 72-м псалме написано последний стих. In 70, Psalm 71, the last verse. И там написано, что... 73, probably in English, 73, yes. Наверное, 72. 73, no. Да, по-русски 70, да. Какой? 70 в русском. Все и кончились... Ну, какой псалом по-русски? 71. Окей, здесь будет 72, 72. И да. Какой, да? Кончились молитвы Давида. Ага. And this concludes the prayers of David, son of Jesse, Psalm 72. Кончились молитвы Платона, сына Симеона. The prayers of brother Platon, the son of Simeon, ended. Кончились. They finished. They're done. И очень жаль, что ушел из жизни такой человек. And it's very sad that such a person left us. Человек, который полагал всю свою жизнь на служение. One who committed his whole life to ministry. Он себя сжигал. And he burned himself literally. Он постоянно работал. He was always working. Он постоянно писал. He was always writing. Он постоянно ездил везде. He traveled constantly. Он постоянно всем помогал. He helped people. И я когда выезжал из Сакраменто, люди, которые были из Сухуми, все подходили мне и просили передать привет детям и всем вам, кто знал его. И благодарность за Платона Семеновича, что он в Абхазии сделал очень много, Господь через него. For a brother, for all that he had done in Abkhazia. Это был человек с большой буквы, как христианин. This was a Christian with a big letter C. Я абсолютно уверен, что нам не будет его хватать. And I'm sure that we're going to miss him. Потому что не потому, что это был уникальный человек. Да, это был уникальный Not человек. Because he was unique. Yes, he was unique. Но вы знаете, есть люди, чтобы заменить одного человека, нужно 3-4 But человека. But sometimes, you know, to replace one person, you need 3 or 4. Один человек не может one его заменить. Just can't do it. Я когда был здесь на съезде, я всегда встречался с ним. Он всегда, когда приезжал в Калифорнию, мы с ним всегда встречались. Он даже хотел переехать в Сакраменто жить. Но потом что-то он передумал. И вот я когда был на съезде, мы с Хакимом были здесь, и он подошел ко мне и говорит, брат Николай, when we were here with brother Hakim, brother Shla came to me and said, brother Nikolai, у меня есть арбуз. I have a watermelon. Приходите кушать арбуз. Come and join us. Я думал, он шутит. I thought he was joking. Кто на арбуз приглашает? I mean, who invites people to на шашлык понятно, на ужин понятно. Арбуз. Yeah. Проходит время, он опять подходит, говорит, брат Николай, he says, come on. Вы что, забыли, я you вас приглашаю на арбуз? Watermelon. Он 3 или 4 раза Three ко мне подошел. И в конце концов мы пошли. And finally we decided to go. Вы знаете, правда был арбуз. Yeah, there was a watermelon. Прекрасный арбуз. Very tasty, to be sure. И очень вкусный. Very tasty. Он его порезал. And so we и мы сидели и кушали. А нам ничего больше не надо было. And зачем нам что-то else. Другое? I mean, why? Важна жертва общительности. What is important is a sacrifice Кавказское of, гостеприимство. Of when Christians are Кавказское. Я тоже из Кавказа. I'm from the Caucasus as well. We love that. Я хочу прочитать место Священного Писания. And so a scripture I would like to read. У вас нет этого. Not in this book. Uh-uh. All right. All right, это Абхазская Библия. Это православная Библия. Ooh, okay. Премудрости Соломона. Ah, okay, this is from the Wisdom of Solomon, so it's not it's an apocryphal book. А души праведных в руке Божьей. He says the souls of the righteous are in the hands of God. И мучение не коснется их. And no, they will not suffer. В глазах неразумных они казались умершими. In the eyes of the foolish, they seem to have died.
И исход их считался погибелью. And their vanishment as though they were destroyed. Отшествие от нас – уничтожение. And as though they were destroyed because they left us. Но они пребывают в мире. But they are in peace. Ибо хотя в глазах людей и наказываются, because although God punishes or judges men, но надежда их полна бессмертия. But they hope for eternal life. И немного наказаны. And even though they're punished somewhat, они будут много благодетельствованы, потому что Бог испытал их и нашел достойными Его. Он испытал его, как золото в горниле, и принял как жертву всесовершенную. И во время воздаяния им они воссеют, как искры, бегущие по стеблю. Я немножко пропускаю. 4 глава, 10 стих. Как «А праведник, если равновременно умрет, будет в покое. Как благоугодивший Богу, он возлюблен. And he is beloved because he pleased God. Как живший среди грешников представлен. As one who lived among the sinners, yet восхищен, retained his righteousness, he will be taken восхищен from them, чтобы злоба не изменила разума его, so that evil will no longer corrupt или коварство не престило души его. And that nothing will tempt him again. Потому что упражнение в нечестии помрачает добрые, волнение похоти развращает ум незлобливый. Ибо душа его была угодна Господу. Потому Господь и взял его из среды нечестия. А люди это видели и не поняли. И даже не подумали о том, что благодать и милость со святыми Его и промышление об избранных Его. Праведник, умирая, осудит живых нечестивых. Мы верующие в Господа Иисуса Христа, мы верим в Иисуса Христа. Иисус Христос лично Сам пережил смерть. Он не сказал, что вот умрет и кто-то воскреснет. Нет. Он сам пошел на смерть. И он сам пережил процесс смерти. Его убили. Он был молодой. Его убили. Он взял наши грехи на себя. И он пережил этот процесс умирания, процесс страдания. И только он может нам сочувствовать. И он воскрес. И то, что он воскрес, всем нам дает надежду. И не только надежду, уверенность. Потому что Он воскрес, и умершие во Христе тоже воскрес. И пусть нас Господь благословит быть готовыми к переходу в вечность, как это был готов Платон Семенович. Аминь. Спасибо, дорогой. Спасибо. Жура. And the final few comments. И последние сегодня. And we read from First Peter. Мы читаем с первого послания. Brother Shapoval and I, we talked together and asked ourselves, what was the favorite passage of Brother Хашла? Я с братом Василием говорил, какой любимый стих из Библии был? And no one seemed to know. But he happened to remember. Но Василий вспомнил. And so 1 Peter, beginning in chapter 1. 1 Петра, 1 глава. We read from verse 3. Третий стих. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа. In His great mercy has given us new birth into a living hope. По великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живого. Through the resurrection of Jesus from the dead. And the key, of course, is living hope. И, конечно, основной здесь это упование живое. And listen to what this means. И что это значит? Verse 4, it's an inheritance that can never perish. И дальше объясняет. К наследству нетленному. Spoil or fade.
чистому неувидаемому, kept in heaven for you, хранящемуся на небесах для вас, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Силою Божию через веру соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. And in this you greatly rejoice. Об этом радуйтесь. Though now for a little while you may have had to suffer grief in all kinds of trials. Поскорбевши теперь немного, если нужно, от различных искушений. And then verse 6 through, though you have not seen him, you love him. Verse 8. Которого не видевши, любите. And even though you do not see him now, и которого доселе не видя, you believe in him and are filled with an inexpressible and glorious joy. Но веруя в него, радуетесь радостью неизреченной и преславной. Why? Почему? For you are receiving the goal of your faith. And what is that goal? Достигая конца веры вашей. И что the это? Salvation of your souls. Спасение ваших душ. So it seems that the key phrase in the life of Brother Hachla, основная фраза в его жизни, were these two words, living hope. Это живая вера. Why living? Почему живая? Because there's also dead or hopeless. Потому что мы знаем, hope. Есть вера, которая не имеет надежды. People hope. Люди очень надеются. And yet they're never certain. Но они никогда не уверены. They never arrive. Они никогда не приходят к заключению. They're never fulfilled. Они никогда полностью не удовлетворены. But there is this living hope. Но у нас есть живая надежда. And it is because of the living hope. И именно поэтому that we can already taste the bliss of мы heaven. Уже предвкушаем радость вечности. So may these words, the living hope, stay with us as we think of our brother. Пускай эти слова, когда мы вспоминаем о жизни брата, остаются в нас, живая вера. And now I want to say a few words to the people of Abkhazia. И сейчас я хотел бы несколько слов сказать народу Абхазии. Because they're going to listen to this service. Потому что они также будут слышать, что сегодня происходит. Дорогие друзья, проживающие в Абхазии, я хочу обратиться к вам и хочу поблагодарить вас за то, что вы дали нам такого прекрасного сына, которого не только вы любите, но и мы. Его желание, его молитва об Абхазии заключалась в том, чтобы вы именно, каждый из вас, житель Абхазии, мог пережить лично эту живую, иметь эту живую надежду. Итак, помня Платона Семеновича Хачла, помните, что это был человек, который имел эту живую надежду. Эта надежда двигала им. Эта надежда укрепляла его веру. И сегодня мы можем сказать с полной уверенностью, что он достиг свою цель. Потому что сказано, что цель нашей веры – спасение наших душ. Пусть Господь благословит вас как народ. Любите Господа, служите Ему и помните вашего дорогого Платона Семеновича Хачла. Спасибо. И мы теперь хотим закончить наше общение молитвой. We're going to conclude with prayer. I'm going to pray first in English, and then Brother Harlov will pray in Russian, and he will also lead us in the Our Father prayer. Так что мы помолимся и закончим это торжество, которое еще продолжится, вставши теперь будем молиться. Let us pray. Our gracious Lord, наш Небесный Отец, this has been a very moving experience for all of us. Для нас это особое время. How rare to say farewell to such a believer as our brother Platon Semyonovich. Как редко мы говорим до свидания такому благословенному мужу. How grateful we are for his example. Но мы благодарны за его пример. How grateful we are for all of the blessings we experienced because of him. Мы благодарны за все благословения, которые мы переживали через его жизнь. And I'm sure that today he would say the focus should not be on me. И, конечно, он сегодня бы нам ответил, не надо сосредотачиваться на the мне. Focus should be on my Lord. Взирайте на Господа.
And so we focus on Christ. И поэтому мы взираем на Христа. And we thank Him for His sacrificial death. И мы благодарны Христу за Его жертвенную смерть. And for His triumphal victory over death. И за победу воскресения над смертью. And for the fact that His victory is also our victory. И за тот факт, что Его воскресение также и наша победа. So may this time of fellowship not only comfort us. И пусть это время не только нас дает благодать нам. But may it, Lord, help us to decide. Но помоги нам решить сегодня. That we will live the rest of our lives to the glory of God. Чтобы остальную нашу жизнь мы жили для славы Божьей. That we will not waste our time. Чтобы мы не пренебрегали временем данным нам. But that we truly would be Your ambassadors in this world. Но чтобы мы были действительно посланниками твоими в этом мире. For truly, brother Harchla was the ambassador Ибо of God. Ибо таковым был брат Харчла. Not only to us people of Abkhazia. Не только народу Абхазии. But to the world. Но всем живущим в мире. And so we bless his memory. Мы благодарим за память о нем. And we thank you for his life. И мы благодарны за его жизнь. In Jesus' name, Amen. Во имя Иисуса, Аминь. Господь наш дорогой, благодарим, что мы сегодня в этом доме празднуем жизнь, жизнь мужа Твоего, жизнь мужа по сердцу Твоему. И Ты дал его народам, Господи. И нам здесь, Иисус, благодарим Тебя. Благодарим за его глаза, за его руки, за его сердце, которые оставили так много в печати, Господи, для будущего поколения читать и иметь эти зерна мудрости, исходящего из слова Твоего, передачи для своей жизни. Благослови каждое семя, которое было посеяно для людей, чтобы спасти их души. Благослови наследие, Господи, которое мы имеем от брата нашего. Но также благослови и земное наследие, и дочерей, и сыновей, и внуков, и правнуков. Чтобы они, Господи, тоже были в примере своего дедушки и отца, Господи. Помоги. А нам дай помнить всегда о том, что Ты великое совершаешь среди нас, малозначащих. Мало имеющих, но имеющих Тебя и спасение Твое. Благодарим за это служение памяти о нашем брате. И говорим до встречи. Вместе мы будем молиться, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Thank you.
God, we just thank you for the way that you bless our lives, and we thank you for Papa and for the love, for the provisions, for gifts along the way, for Mama and for her care for us. And we just come to the end of this era. Где святые все поют, где спокойную рекою воды чистые текут. И второй куплет мы споем. Над прозрачную рекою, чистой, светлой, как кристалл, там воскликнем мы с тобою, вечный день теперь настал. Встретимся ли мы с тобою, где святые все поют, рекою, там с неумолкаемой хвалой
The Apostle Paul, like all the other apostles, expected Jesus to come in their lifetime. Апостол Павел, как и другие ученики, ожидал, что Христос придет во время их жизни. But as believers began to die, но как верующие стали умирать, отходить к Богу, the question arose, what happens to them? Вопрос стал, что с ними произойдет? And so in answer, the Apostle Paul wrote to the church in Thessalonica. И тогда Павел пишет как ответ. He says, we don't want you to be ignorant about those who fall asleep. Он говорит, что не хочу оставить вас, братья, в неведении. Again, the Bible, speaking of death, always speaks of death as sleep. И всегда Библия, когда говорит о смерти, она говорит как о сне. And when we fall asleep, what do we expect to do? И когда мы идем спать, что мы ожидаем? To wake up. Мы ожидаем, что мы вновь пробудимся. Although my wife and I can fall asleep these days. Хотя моя супруга и я никак не можем заснуть. But when you fall asleep, you expect to awaken. Но вы ожидаете, что вы пробудитесь. So Paul says, we believe that Jesus died and rose again. И Павел продолжает, что мы верим, что Иисус умер, но воскрес. And he's not going to forsake those who fall asleep in him. И он не оставит тех, которые перед ним уснули. He says, we tell you that those who are still alive, он говорит, что те, которые еще живы, will not precede those who have fallen asleep. Не предварят умерших. We will hear a loud command, и мы услышим громкий голос, the voice of an archangel, голос архангела, the trumpet call of God, труба Божья, and the dead in Christ will rise first. И мертвые во Христе воскреснут прежде. So should Jesus come in our lifetime, если Иисус придет в наше время, he will precede us. Он нас преследует раньше. Да, он первым воскреснет. And after that, those who are still alive and are left will be caught up together. И те, которые из нас еще живы, мы поднимемся. Будем восхищены. To be in the clouds with the Lord forever. В облаке и будем там вечно. And so comfort these words one another. Утешайте друг друга этими словами. And do you remember when Jesus ascended into heaven? И помните, когда Иисус поднимался, возносился в небо? The disciples kept looking. Ученики продолжали смотреть. They couldn't believe. Они не могли поверить. They couldn't understand. Они не могли понять. And they must have stood there for a very long time. И, наверное, долго-долго они смотрели туда. So finally, what did the angels have to tell them? И, наконец, что ангел должен был им сказать? He says, this Jesus is coming again. Он сказал, что этот Иисус, которого вы видите, он также вновь придет. So don't waste your time. Не надо терять ваше Move. Время. Двигайтесь. Do what he told you to do. Делайте то, что он вам сказал And what сделать. Did he tell us to do? А что он сказал сделать? To be his ambassadors. Быть его посланниками. This was the theme of our wonderful conference. Это была тема нашей конференции. So each one of us is an ambassador. Мы все дети Божьи, мы посланники его. And this is a wonderful reminder. Это для нас великое напоминание. To remind other people, чтобы мы напоминали также другим, that today is the day of salvation, что сегодня день спасения, God forgives, и Бог прощает, and we should seek Him today. И мы должны искать лица Его сегодня. This is probably the loudest sermon, это, наверное, самая громкая проповедь, and the clearest sermon, и самая ясная проповедь, that we will ever hear, которую мы когда-либо можем услышать. So whatever the decision you need to make, которое мы не знаю, я не знаю, какое решение вы должны сделать, whether you need to confess your sins and accept Christ as Savior, исповедовать ваши грехи и принять Христа как Спасителя, or whether you are to surrender your life fully to Him, или полностью отдать свою жизнь Ему, and to become His ambassador, и стать Его посланником, this is the place, это место, and this is the time, и это время для этого. So let's pause, мы на мгновение остановимся, let's bow our heads, close our eyes, склоним наши головы, закроем наши глаза, and let's respond to God, и ответим Богу, to the message of this day, на вот эту проповедь, которую мы сегодня видим. We're going to ask Brother Krasnoshchuk to pray with us in Russian. Пастор Краснощек будет молиться на русском. Господь наш милосердный, мы сегодня провожаем тело Платона Семеновича, которого Ты отозвал, своего верного раба,
и труженика на ниве Твоей. И мы просим Тебя, Господи, дай, чтобы те зерна истины, которые Он обильно сеял на протяжении всей своей длинной жизни, дали свои всходы во многих сердцах, которым Он свидетельствовал о Тебе. Дай, Господи, чтобы этот урожай был обилен, и чтобы дело его продолжалось в его потомках. Дай, Господи, чтобы этот труд во славу Твою никогда, доколе Ты не придешь, не прекращался и не ослабевал. Мы благодарим Тебя за то, что Ты смертью смерть попрал, и мы сейчас, находясь в этой скорбной ситуации, знаем, что Ты разрушил державу смерти, восторжествовав собою, и нас Ты, Господи, хранишь для жизни вечной. Аминь. Аминь. Gracious Lord, how wonderful to realize that this is not the final scene of a believer. We are waiting that day when the trumpet will sound, when the voice of the archangel will be heard, and when Christ finally returns. In the meantime, Lord, your command is that we not stand and gaze into the heavens, but that we go and share the joyous news that God forgives. Oh Lord, we thank you for our brother, for the fact that he bore such a clear witness, that his life was a witness to all the people with whom he met. And so we bless his memory, and we especially ask for the family, Lord, that they may imitate him in his walk with you. I pray for the younger members of the Hutchlaw family, for the grandchildren and the great-grandchildren, that this wonderful Christian, this rich Christian inheritance may follow them. And all of these things we ask again, expressing a great thanks for your love and for the sacrifice of your Son on our behalf. And this we pray in his name, saying, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. And we finish with this hymn, the final two verses. Между нами и рекою путь непроходимый. Между нами и рекою путь непроходимый был, но сколь тяжкою ценою огнец нам его открыл. Да, мы встретимся с тобою на чудную рекою. Там с неумолкаемой хвалою Иисусу мы будем служить. Скоро будем над рекою. Скоро будем над рекою. Скоро путь придет к концу. Скоро встретимся с тобою, вознося хвалу Отцу. Да, мы встретимся с тобою на чудную рекою. Там с неумолкаемой хвалою Иисусу мы будем служить. We just sang that we will meet at the river forever to serve the Lord. Amen. So we're looking ahead to a wonderful reunion.